Так, друзья, мороз и солнце, день чудесный. 13 декабря продолжается. Коровки вон там в балочке спрятались. А я с пастухом закончил. Ну, вот эту декорацию скотч наклеил. Там, здесь подмотал низ колышком, потому что не прикреплен был. С той стороны подделал. И тоже, друзья, ну, буду наблюдать сейчас за поведением коровок. Пойдут в ту сторону, погоним на водопой. Опять же, ну, часов... В общем, 1,5-2 часа у них есть, потому что потом мы не успеем, будет темно. А я здесь вот пока спрятался в лесополосе, развел костер, и мы с Сережкой здесь в затишке греемся. Как говорится, ты гори, в той песне одноименной, гори мой костер, мой товарищ, мой друг, мой попутчик. Здесь затишка, возле костра тепло. Продолжаем работать, друзья.